О чудо свершилось, ребята, без паники. Перед нами впервые отборная механика. Вы слышите слова хип-хоп классика, ну а с вами Вова, всем здорово. Вы на канале Custom Made, и сегодня у нас будет обзор двух механических клавиатур. Это Dark Project KD87A и KD87A LTD Edition. Причем это обе механические клавиатуры. Это первая клавиатура на рынке, которая имеет полностью смазанные свечи прямо из коробки. А еще они целиком полностью механические, поддерживают hot swap, у них там есть RGB подсветка и много всяких других улучшений. В общем. Но основная суть в том, что вы получаете, считайте, кастомный кит из коробки, уже оснащенный всеми необходимыми деталями, так что если у вас есть тяга к экспериментам, то вы буквально можете мановением руки и пуллера поменять в этой клавиатуре что угодно на свое усмотрение. Короче говоря, такого вы еще точно не видели и не щупали, поэтому погнали смотреть! Комплектация достаточно щедрая в сравнении с другими серийными клавами. Тут есть и кейкап пуллер, и свич пуллер, и 4 дополнительных свеча с разными тактильными ощущениями для теста, съемный кабель в цвет клавы, а ко всему этому еще идет специальная заглушка, которую можно прикрутить с обратной стороны, чтобы нельзя было выдернуть кабель. Вдобавок к LTD-версии еще идет и дополнительный пробел. Мелочь, а приятно. Начнем с внешнего вида. Наконец-то Dark Project обрели свою уникальность, сохранив классический облик, высокие бортики и крайне минималистичный внешний вид. Да, теперь корпус отличается от старых версий, и все благодаря новому молду. У обеих клавиатур стали чуть более толстыми борты и куда более аккуратными и выверенными грани, отчего клавиатура выглядит очень монолитно, и эти изменения коснулись и внутрянки, за счет чего корпус не скручивается и ощущается сверхнадежно. Да ко всему прочему, здесь есть все те эргономичные решения, которые используются в серийных клавах типа Вармила и Леопольд. Это двухъярусные выдвижные ножки, очень устойчивые резиновые накладки, а также кабель-менеджмент с выводом кабеля с 3 сторон. Кейкапы. Здесь они тоже сильно поменялись и улучшились. Особенно хорошо это видно по обычной версии KD87A, которая у меня здесь выполнена в белом цвете. На клавиатуру поставили даблшот ПБТ кейкапы в черри профиле с нормальными русскими легендами, которые не только не сотрутся со временем, но и хорошо просвечиваются изнутри. И к тому же теперь и русские, и английские символы стали неразрывными, а этого больше нет ни в одной другой серийной клавиатуре в природе вообще. А еще поменялись все символы модификаторов, поскольку для отливки кейкапов также теперь используются новые молды, то есть новые формы для отливки самих кейкапов. У LTD-версии идут очень необычные самобытные кейкапы в нескультурированном XDA профиле с авторской раскраской, которая сделана на толстом ПБТ пластике с помощью сублимации. Минус лишь один. У этой версии клавиатуры они вообще не просвечиваются. Зато обе клавиатуры имеют толстые кейкапы с толщиной стенок 1,4 мм. Свечи. Смазанные из коробки свечи. Собственно, ради этого мы здесь все сегодня и собрались. Такого не было еще ни в одной серийной механической клавиатуре, поэтому это настоящий нонсенс. Причем теперь, в отличие от прежних клавиатур Dark Project, свечи смазаны и у обычной, и у LTD версии клавиатуры. Обычная версия построена на линейных переключателях Gateron Cap Teal, которые являются кастомной версией обычных Gateron Cap, сделанных специально для клавиатур Dark Project на заказ. И сами по себе эти свечи лучше обычных классических Gateron'ов по части сборки, другой пружины, а также используемых материалов. Верхняя часть корпуса этих свечей поликарбонат, нижняя часть корпуса и стем помпластик, или же полиоксиметилен. И да, все свечи этой клавиатуры полностью смазаны маслом с завода, и внутренности свеча, и пружина. За счет комбинации из смазки и таких материалов ход у свечей получился невероятно плавным, ну а их характеристики зайдут любым пользователям. 4 мм общий ход, 2 мм ход до срабатывания, усилие до нажатия 50 грамм, а до упора 62 грамма. По факту новый Gateron Cap Teal являются аналогами Gateron Yellow, уже известных и так любимыми в кругах, особенно, скажем так, бюджетных кастомных клавиатур, но просто с лучшим качеством сборки и со смазкой из коробки. LTD же версия KD87A построена на очень крутых и хорошо известных в кругах клавиатурных энтузиастов линейных свечах Gateron Incred, которые не только смазаны маслом завода, но и в них проложены специальные уплотнительные стикеры для устранения люфта между двумя частями корпуса. А еще они чуть легче по нажатиям, чем Gateron Cap Teal, и очень близки по спекам к обычным Gateron Red. 2 мм и 45 грамм до срабатывания, а также 4 мм и 62 грамма до упора. Стабилизаторы. У обеих клавиатур установлены Dark Project Steel PCB Mount Screw-In стабы, которые, как вы сами уже поняли, крепятся непосредственно к плате и на винтах. При этом они тоже смазаны с завода. При желании их можно и заменить, но еще, что более важно, сам плейт поддержит установку Plate Mount стабов, поэтому не только свечи, но и стабы здесь также можно кастомизировать. Претензий по ним у меня нет. Смазка хорошая, паразитных звуков почти не слышно, да и для устранения излишнего резонанса в пробеле используются мягкие резиновые бруски, засунутые прямо в щели на плейте, а внутри кейкапа под пробелом установлена шумка, проклеенная вот с обратной стороны, чтобы также устранить какие-то лишние паразитные вот эти вот шумы. Подсветка. Обе клавиатуры имеют RGB подсветку, и светодиоды здесь расположены прямо на плате. Да, у обеих плат используется северное расположение светодиодов, но снова я не встретил никаких проблем с черри профилем и никакие клавиши на ряду R3, то есть это средний ряд и самые низкие капы на клавиатуре, где расположен капслок и прочие клавиши в этом ряду, не залипают и не стукаются, даже несмотря на то, что там нет светодиода. Свечи и кейкапы прекрасно совместимы друг с другом, и тоже касается и профиля XDA на LTD версии клавиатуры с Gateron инками. Однако, к сожалению, из-за красного цвета свечей в LTD версии сильно искажается подсветка,
подсветка. Но в данном случае это не имеет никакого значения, потому что сами кейкапы не пропускают свет наружу. А еще Dark Project наконец-то добавили нормальный, человеческий и эффективный софт, где можно менять назначение клавиш и их действия по своему усмотрению, настраивать эффекты скорости направления работы подсветки, а также писать простые и работающие макросы, которые запросто можно назначить на любую клавишу. Ну, не прошло и 3 лет, как говорится. Далее разборка клавиатуры. При разборке клавиатуры я поймал себя на такой мысли, что новые клавиатуры Dark Project это даже не совсем клавиатуры, а поданный в сборе конструктор исключительно хорошего качества, в котором уже есть все необходимое, чтобы просто достать клавиатуру и начать ей пользоваться. Но при желании, если же хочется что-то улучшить или поменять, это можно сделать без каких-либо проблем, потому что клавиатура очень дружелюбна к любым модификациям. Чтобы разобрать клавиатуру, нужно просто взять пластиковые инструменты, чтобы, разумеется, не поцарапать корпус, и аккуратно по всему периметру раскрыть все защелки. Никаких винтов, никаких проблем. Внутри понадобится раскрутить 4 винта на плейте, и вуаля, все внутренности перед вами. Плата клавиатуры подключается через специальный доттерборд с выходом на Type-C коннектор. А помимо этого я обнаружил, что в каждой клавиатуре KD87A проложена плотная шумка из вспененного полиуретана между платой и плейтом. И это еще одно нововведение в пользу клавиатур для снижения общего уровня шума и устранения паразитных металлических призвуков как при нажатии длинных клавиш, так и обычных клавиш. То есть раньше можно было услышать гул от алюминиевого плейта при нажатии клавиш, то есть дум-дум-дум, а теперь его уже не будет. Ну и самое интересное нововведение — это новые запатентованные Hot Swap сокеты, которые на деле ощущаются намного более надежным вариантом, чем сокеты у Кейла и Gateron'ов. А все потому, что эти два металлических бруска напрямую припаяны к плате, и эти бруски сами и являются деталью для считывания сигнала при нажатии на свич, то есть там внутренности загнуты так, чтобы образовался вот этот вот контакт, который контактирует непосредственно с ножкой свеча. В отличие от Hot Swap сокетов Кейл и Gateron, которые представляют собой хоть и целую, но пластиковую деталь с металлическими контактами, которые менее надежно и крепятся к плате через специальную контактную площадку, отчего при отрыве Hot Swap сокета обратно его запаять на то же место уже невозможно. Придется либо подпаиваться к дорожке на плате, либо к соседнему свечу. А еще я пробовал 30 раз подряд воткнуть и вытащить свич в одно и то же Hot Swap гнездо, и оно даже не подумало отвалиться. Так что в первом приближении новое решение в клавиатурах Dark Project выглядит намного надежнее любых существующих аналогов на рынке. Также сама плата поддерживает не только PCB Mount Screw-in стабы, но еще и PCB Mount свечи. Обычная версия KD87A имеет 3-пиновые Plate Mount свечи, а вот LTD версия построена на PCB Mount свечах, и плата обеих клавиатур имеет специальные дырочки для установки PCB Mount свечей, или же свечей с 5 точками крепления. Так что вы можете буквально поставить почти что все существующие на рынке MX свечи. Но это просто настоящее раздолье для кастомизации. Давайте теперь заценим тайпинг, ну а дальше будем уже подводить итоги. Поехали!
Сначала общее ощущение. Смазанные свечи ощущаются просто невероятно, и по сравнению с любой серийной клавиатурой, которую я когда-либо щупал до этого, это огромный рывок вперед. Причем как с точки зрения ощущения от набора текста, потому что теперь все клавиши нажимаются куда более плавно и равномерно, так и сам звук тайпинга стал намного более мягким, приглушенным, четким, выверенным и аккуратным, а общий звуковой профиль стал куда более равномерным. Вот вам интересное наблюдение. Gateron Incredible получилось чуточку более консистентными по звуку, и это удалось достичь не только за счет самих свечей и их смазки, но и за счет одинаковых кейкапов по высоте и по размерам на разных рядах клавиатуры. Поэтому звуковой профиль у LTD версии получился более однородным, тогда как у обычной версии звук тайпинга близок к тому, что было на Gateron Incredible, но все-таки из-за использования черри профиля верхние ряды имеют чуть иной звук, чем нижние ряды. Да и сам характер звука чуть отличается. Gateron коптилы на обычной версии ощущаются чуть более тяжелыми, но это все также на уровне тонких ощущений. И без прямого сравнения особой разницы вы, скорее всего, не заметите. Короче говоря, сравнение свечей здесь идет больше на уровне ощущений, и субъективно Gateron Incredible получились более легкими в нажатиях и более глубокими и однородными по звуку, но говорить об этом нет особого смысла без прямого сравнения. Так что переплачивать за инки или же нет, это вопрос открытый. А вот то, что каждая из этих клавиатур на голову лучше абсолютно любой серийной механики, которая только существует на рынке, об этом и говорить не приходится. В сравнении с любой стоковой клавой у Dark Project KD87A в разы лучше ощущение от тайпинга и от клавиатуры в целом, потому что смазка свечей и стабов реально способна перевернуть все представление о клавиатуре как таковой. Ну и просто хочу отметить, что прежде ни один другой производитель так сильно не заморачивался над серийной клавиатурой, как Dark Project, за что им респект. Есть ли минусы? Если говорить про базовую версию, про ее стоимость, то скорее нет, чем да. Единственный вопрос лишь в том, будут ли стабы такими же беспроблемными спустя, скажем, полгода. В остальном, это прекрасная клавиатура за свои деньги, которая еще обладает безграничными возможностями для кастомизации. Если вы перенасытились всякими проблемами шифр-потребом, то эта клавиатура может стать реальной находкой. А вот LTD-версия, она просто дорогая, статусная и богатая, поэтому она уже подойдет далеко не всем. И скорее только из-за дорогих свечей и своей цены, а не из-за своих качеств. Подводя итоги, я хочу сказать, что Dark не только выпустили единственную уникальную механику с классическим хот-свапом, смазанными свечами и другими ништяками, а в какой-то мере создали полноценный кастомный кит, полностью готовый не только к употреблению из коробки, но и к различного рода экспериментам. А сегодня у меня все. С вами был Вова, спасибо за просмотр и пока!